Окей, работаем. Пан Сергей, расскажи, пожалуйста, что с вами осталось сегодня? Сергей Рулев, информационное агентство «Навигатор». Я сегодня по заданию редакции должен был осветить мероприятие, которое делали женщины, детишки украинские проводили против войны. Они должны были в конвертике своих солдатиков и отправить тут же в через там Когда я подошел к глазпочтам, ты поискал, там никого нет. Значит, я у каких-то тро, трое ребят мужчин стояли, возраста 40 лет, кто-то в камуфляже. Я говорю, здравствуйте, пожалуйста, скажите, где душа? Я просто, о, мы тебя видели, говорю, ты говорит, у Берко, ты интервью брал. Я говорю, да и многих интервью брал. Так, мы знаем, ты москаль, пошли с нами. Ты тут шпионный. Затащили меня тут, физически затащили меня в палатку, которая находится прямо напротив э, сожженного дома профсоюзов. Тут же на меня напали, сорвали с меня все, обшманали. То есть, ну как бандиты все здесь. Знаем мы какой-то журналист, ты москаль, Тут же удар в голову. Начали разбираться, начали куда-то звонить. Подошла молодая женщина, вместе с здрасте, удар ногой в пах. Каждый, кто там проходил по этой палатке, норовил ударить, норовил сказать. Ты такой что один тут вообще в шизофрении какой-то. И Майдана с женой развел. Вот ты наших, ты наших, сотню нашу побывал. Небесная сотня, небесная сотня, ты их всех побывал. После этого, все, мы сейчас тебя отведем, отвели меня в министерство по политике, туда не пустили, меня повели куда-то обратно, пошли, ведем его в подвал, в подвал, сейчас он нам все скажет. Значит, когда я проходил через Майданные залежности, я стал кричать, звать о помощи, мне стало плохо, я упал, меня пинками подняли на руку за руки за ноги взяли завезли занесли прямо в среди белых дня в дом профсоюзов. Там же стали меня избивать, вытащили в дом, во двор, пока меня тащили пока, по коридорам, меня били, били во дворе. Я там почти голый был, руки связали мне, потом э оскорбляли, угрожали физической расправой и смертью. Эта женщина, которая там была молодая в платке, значит, затащили меня какой-то металлический контейнер бросили туда, значит, скрутили, ввели какое-то лекарство. Непонятно, что мне ввели в руку. После этого она взяла пассатижи и стала меня пытать. Кто тебя послал, на кого работаешь, сколько тебе платят.